Красотулечка, ну что ты не спишь? Мультяшенька уже спит. Почему ты не спишь? Потому что, сказать, ты не спишь, и я не сплю, да? Красотуля папина. Булочка, ну, а баечки уже, мультяшенька уже спит. И тебе надо уже собираться спать. Солнечная девочка. Давай все, баю, баюшки, баю. Засыпаю на ходу. Все, давай. Молодец, все, давай. Мультяшенька уже в баечке. Ну, скажи, жарко мне в шубе, скажи. Я, скажи, на полу сплю. Умничка. Конечно, такая царская шуба, только спать на полу. В такой шубе. А пуговка на кровати спит.